Новости на БТБ. Здравствуйте. Представители Красного Креста начали осмотр российского гуманитарного груза. Специалисты международной организации находятся сейчас в Ростовской области. Напомним, в Государственной фискальной службе Украины рассчитывают, что осмотр гуманитарного груза из России будет осуществлен в течение трех-пяти дней. В то же время Красный Крест уже готов в ближайшее время начать выдачу в Луганской области украинской гуманитарной помощи. В администрации президента Украины подчеркивают, Украина не ведет боевых действий вдоль линии следования российского гуманитарного. Редактор конвоя. Российский гуманитарный конвой – это пиар-игра. Она направлена на отвлечение внимания, сообщает на своей странице в соцсети советник министра внутренних дел Антон Геращенко. По его словам, десятки единиц бронетехники и КАМАЗов с боевиками без всякого пиара пересекают каждую ночь границу и накапливаются в районе Снежного, Тореза и Луганска. Цель – концентрация сил террористов для нанесения контрудара в районе Дебальцева и Накиева, чтобы вернуть контроль над трассой Донецк-Луганск отмечает Антон Геращенко. Гуманитарный конвой из России сопровождает тысячи переодетых военнослужащих, отмечает замглавы СБУ Виктор Ягун. По его словам, в России есть министерство по чрезвычайным ситуациям, имеющее спецтехнику, вертолеты, самолеты, машины белого цвета. В связи с этим возникает вопрос, для чего брать военные грузовики, красить их в белый цвет. Краска, которая при необходимости достаточно легко смывается, отмечает Виктор Ягун. Российские войска не пересекали украинскую границу. Об этом заявил официальный представитель Минобороны Федерации генерал-майор Игорь Коношенков. Тем временем через пропускной пункт Гукова в Украину заехала очередная колонна тяжелой техники. Об этом передает агентство УНН со ссылкой на жителей Червоно-Партизанской Луганской области. Очевидцы сообщают, через город проехала колонна тяжелой техники в направлении Краснодона. Канцлер Германии Ангела Меркель призвала президента России Владимира Путина прекратить переброску через украинскую границу боевой техники, военных советников и наемников. Об этом сообщает пресс-служба канцлера по итогам телефонного разговора глав государств. Меркель потребовала, чтобы российский президент приложил усилия для деэскалации конфликта в Украине, выразила озабоченность гуманитарной ситуации в Украине. На окраине Луганска в районе поселка Большая Вергунка над милицией Жавтневого района силы АТО вывесили государственный флаг Украины. Военные закрепились в Большой Вергунке и взяли под контроль Красный Яр. Сам Луганск уже две недели находится в критической ситуации. В городе нет водоснабжения, электроэнергии, не работает мобильная стационарная связь, сообщают в Горсовете. Из продуктов питания в городе осталось лишь самое необходимое. В Луганск не поставляются лекарства и бензин. Банки в городе не работают, не выплачиваются пенсии и зарплаты. Местные жители информируют об интенсивных артобстрелах и пожаре в местном строительном гипермаркете «Эпицентр». Пресс-служба АТО подчеркивает, украинские военные не вели и не ведут обстрелов жилых кварталов города. Террористы распространяют дезинформацию о потерях сил АТО, сообщает спикер антитеррористической операции Леонид Матюхин. Боевики, понимая, что удерживать силы занятой территории все сложнее, прибегают к тактике информационной бомбежки. Рассказывают на своих страницах в соцсетях об уничтожении техники сил АТО и целых воинских частей. Делают это для поддержания боевого духа среди террористов. Не единичный случай, когда террористы звонят семьям бойцов сил АТО сообщениями о гибели их родственников. Госчия зафиксировали уже 109 105 человек-преселенцев в зону проведения АТО и Крыма. Из них почти 37 тысяч детей, более 14 тысяч инвалидов и лиц преклонного возраста. Из Крыма вынуждены. В другие регионы Украины переехали почти 17 тысяч граждан. Больше всего переселенцев приняли Киевская, Харьковская, Днепропетровская и Запорожская область. В текущем месяце киевляне получили новые платежки за коммунальные услуги. После подорожания природного газа, электроэнергии, а также увеличения тарифов на централизованное водоснабжение, квартплата ощутимо выросла. Городские власти уже позаботились о дополнительной соцпомощи малообеспеченным. Кому и в каком размере ее будут выплачивать, смотрите далее. Киев внедряет дополнительные механизмы защиты малообеспеченных граждан. Семьям, среднемесячный совокупный доход которых за последние полгода не превысил нормативного прожиточного минимума, будет выплачиваться денежная компенсация. Разница между новыми и старыми платежами. Этот минимум определяется как сумма соответствующих нормативов для каждого члена семьи. Для трудоспособных лиц – 1218 гривен, для детей до 6 лет – 1032 гривны, для других несовершеннолетних детей – 1286 гривен, а для лиц, которые утратили трудоспособность – 949 гривен за сейчас по инициативе городского главы в дополнение к городским управлением труда и социальной защиты создана дополнительная разветвленная сеть по приему заявлений от граждан. У нас представлено 53 дополнительные точки в ЖЭКах и ОСББ, где проводится прием граждан по вопросу предоставления этих субсидий и компенсаций. При этом почти 34 тысячи киевских малообеспеченных семей по-прежнему будут получать жилищную субсидию. Из них более 250 уже оформили право на компенсацию. Мы организовали работу таким образом, что соответствующие службы, в том числе социальные защиты, но в большинстве случаев я говорю про жилищно-эксплуатационные организации, при необходимости они будут работать и в выходные дни, и будет продлен рабочий день в рабочие дни для того, чтобы обеспечить соответствующими справками всех желающих. Чтобы обеспечить соответственными доветками всех бажающих. Платежи с новыми суммами квартплата в этом месяце пришли с опозданием на 10 дней в связи с этим городские власти решили дать возможность киевлянам оплатить услуги со скидкой не до 20 числа, а до 31. Помимо этого жителям некоторых столичных районов в этом месяце начислили уплату за горячую воду, хотя с 8 июля для профилактических работ она была отключена. Это ошибка, заверяют городские власти и обещают исправить ее уже в ближайшие дни по этим домам произведены новые счета которые сегодня завтра получат потребители эти счета будут учитывать отсутствие услуги и позволят оплачивать только за те услуги которые потребители получили в этом месяце тем, кто уже заплатил за непредоставленные услуги, говорят в КГГ, нужно обратиться в ЖЭКе. В следующем месяце сумму пересчитают автоматически. Обещают городские власти поддерживать температуру в домах не ниже 18 градусов, несмотря на нехватку газа. Ведь нынче в наличии лишь две трети необходимого объема ресурса. Тем не менее, киевлянам рекомендуют позаботиться об энергосбережении, утеплить жилье, заменить окна и установить альтернативные газовым системам отопления. Оксана прыжка Даниил Городецкий, БТБ. Новый мировой рекорд дороговизны раритетной Ferrari 250 GTO Берлинетта был продан с аукциона за 38 миллионов 100 тысяч долларов. Таким образом, он стал самым дорогим автомобилем, проданным когда-либо на торгах. Данная модель Ferrari была собрана еще в 1962 году. Тираж всего 36 штук. Их моментально раскупили, поскольку на то время они обладали невероятными скоростными характеристиками. Под капотом Ferrari Берлинетта прячется двигатель объемом. 3 литра и мощностью 300 лошадиных сил. Автомобиль может разгоняться до 300 км в час. Ну а далее на БТБ курсы валюты цены на горючее. Оставайтесь с нами. До встречи.